Розкажіть, будь ласка, що там сталося і які подробиці інциденту? Сьогодні утром нам сообщили о том, что в Центропольському районе, в селе Кольчугино, в районе 6.30 утра, неизвестные в форме депутатов Балаклавов. Зашли в здание в мерте. Их прибыло в 30 человек э, зашли на территорию Медресе, разбили двери, окна, э, захватили здание. На это время дети спали, которые находились в Медресе, их было 13 человек, два преподавателя. Э, люди не представились, э, не сказали причину э, такого отношения, такой, э, такого зарплата. Начали э, проводить отпуски. В течение 4-5 часов они проводили обыски. Среди вещей также, также проверяли вещи, личные вещи детей. И по результатам опуска они забрали несколько компьютеров и старшего преподавателя Медресе Айдера Усманова. На, мы так поняли, что его допрашивали, представителям духовного управления мусульман Крыма, заместителям муфтия Хаджайми Раляблаева и Садула Баирову ничего не сообщили, в связи с чем это все происходит. Каких-либо предметов, которые бы угрожало обществу на территории Медресе, не найдено. Но нам удалось узнать, что эти люди представляют... России. Каких-либо комментариев с этой стороны нет официальных документов на проведение обыска не предоставили духовному управлению. Поэтому почему, в связи с чем это все было проведено, на данный момент нам неизвестно. Возле здания Медресе собралось немало людей. Это местные жители, родители, детей, которые учатся в этом метресе, и все не безразличные, э, прибыли на территорию Медресе, их туда не пускали. Э, были представители массовой информации, их тоже туда не пускали. Э, но в районе где-то 12 часов по московскому времени э, люди что мусулярной форме с обозначением дерку э, покинули территорию Медресе, завершив обыск и забрали с собой, как я ранее говорил, преподавателя, старшего преподавателя Медреса Изера Усманова и несколько компьютеров. На данный момент э, э, этот человек находится, э, мы так понимаем, в ФСБ, но никаких э, данных, никого туда не пускают, никакой информации пока с дальнейшими действиями по отношению к этому человеку нас нет. Скажите, пожалуйста, а у вас есть своя версия? Почему сотрудники ФСБ приехали в Медресе? Ну сейчас очень сложно делать какие-то выводы, поскольку пока мы не будем знать официальную версию таких действий соответствующих служб, тяжело представить То есть, в связи с чем это вообще происходит для чего это было сделано, если духовное управление мусульман Крыма всегда открыто для, в том числе, и правоохранительность, и различных силовых ведомств в, том, в сотрудничестве по работе религиозных учебных заведений. То есть муфтят всегда призывает всех, если есть какие-либо претензии или какие-то вопросы по отношению к деятельности медресе, то мы можем совместно рассмотреть, выехать, просмотреть открыто. И если есть какие-то проблемы, то их решать. Но соответствующее обращение к этому управлению не поступало. Хорошо, спасибо вам большое. Мы будем дальше отслеживать ситуацию, которая сложилась сейчас в Крыму. Всего доброго.